Багато хто з нас страждає від різноманітних проблем зі здоров'ям. І досить часто трапляється так, що навіть лікарі нам не в змозі допомогти. Ми приймаємо тонни таблеток і чудесних ліків, які лише пригнічують симптоми, але проблема залишається. Можливо, ми не те лікуємо? Медики знайшли причини багатьох проблем здоров'я сучасної людини у порушенні сну. Главный врач лаборатории сна Укртелемет, президент Ассоциации медицины сна Украины, кандидат медицинских наук, кардиолог, сомнолог Погорецкий Юрий Нестерович. Мы впервые в Украине презентуем сегодня лабораторию сна с отработанным модулем оказания помощи пациентам с нарушениями дыхания во сне. Проблема серьезная настолько, что можно было бы нашим гражданам продлить жизнь лет на 15 в среднем. Надо понять проблему, что храп – это серьезная большая проблема. Это крик о помощи, как сигнализация. Мне плохо, я погибаю. Почему погибает? Вибрируется глотка и потом смыкается. И человек не дышит. Не дышит 4-5 часов за ночь из 8 часов. Не дышит. Резкое снижение кислорода в крови приводит в конечном итоге к чему? К инсульту, к инфаркту, к внезапной смерти во сне. Вот это то, что лег, заснул и не проснулся. Почему? Самозадохнулся. Для этого существует методика диагностики на сегодняшний день. Есть возможность диагностировать все нарушения сна, в том числе остановки дыхания. И есть сегодня методика спасения таких пациентов, лечения таких пациентов. СИПАП-терапия. То есть только единственный метод одеть масочку, компрессор на нос, на рот, и пациент спокойно спит. Первое, не мешает. Второе, задохнуться в маске невозможно, там бесклапанная технология. И третье, привыкания нет. Кардиохирурги сегодня обратили внимание на нашу проблему, потому что можно поставить стенты в сердце, можно поставить кардиостимулятор, можно шунты поставить. Это очень серьезные операции, но пациент все равно погибает, потому что он задыхается ночью. Поэтому кардиохирурги уже сегодня в своих рекомендациях имеют обязательно обследование пациентов в плановом порядке или в экстренном порядке на полисомнографии, то есть в лаборатории сна, и после этого подбирается маска СИПАП пациенту для того, чтобы ликвидировать эту проблему. Проблема настолько распространенная, что надо понимать, до 60% пациентов на кардиологическом приеме это наши пациенты с проблемами апноэ, храпа и апноэ, остановки дыхания. Это опасно. Возрастная категория. У нас есть пациенты 3-летние, у нас есть пациенты 90-летние, а средний возраст 30-35 лет. 8 часов сна. Первый совет и консультация сомнолога. И лучше всего ложиться в 10 часов вечера и в 6 утра вставать. И все в жизни успеете.